А что с делать? Пока держите. Отойди еще дальше. Наполни поводок, что есть. Хорошо. Работаем. Работаем. Подбуждаешь его. Ходишь. Мы делаем прыжок. Останавливаешься и будем говорить команду дальше. Да, пока работает да. И уходишь дальше, дальше. Только не убегаешь, а отходишь вот так, чтобы он видел. Нет, пока еще нет. Сейчас поработаешь, возбуди его, чтобы он начал работать. И уходи в ту сторону от него. Мы будем пускать, хватка, поработаешь, там даже рукой просто останавливаешься, мы будем говорить команду. Хорошо. Чёрт, Ничего страшного. Туда? Отдавай, отдавай. Лег! Как обманули? Держать емкие! Не умница! Хорошо! Да. Молодец. да. Ой, его даже держать не надо. Я говорю, у него добыча сильнее. Да. И у Она него всегда. нету вот этой вот хермозочки, да, он вот собака. Ну смотри, вот при отпуске он начинает перед самое. Когда я виносят, он начинает, видимо, он видит, что сейчас надо сбросать. Он начинает на то вот... Ну. Напоследок. Я понял. А, Перепустивай. Мы с ним позже начали и меньше дрюхали. Может быть в этом. Дай. Дай. Другой. Ау! Вот так. Да. Ну, давай. Еще раз так же да. Вот он отпустил быстро Один лайк сразу Лучше сюда Нет, так она же держит На, на этом сейчас его на полный

отпускание. И обязательно опять подушку давать, а -а -а. чтобы не было вот этих вот, да? Переживать. Да. ему лучше подушки, как бы, более на успокоение работать. Да, да.